Необходимо было подключить асинхронный двигатель от стиральной машины двухскоростной. 220, чтобы собрать станочек. Вот. Смотрел видео на ютубах. Есть там, с одного только более-менее разобрался. Не особо там в двигателях и шарю. Так что снимать не стал, потому что, не до этого было, занимались станочком. Вот. А как разобрался, расскажу вам. Так. На этих двигателях могут быть различные разъемы, колодки. То есть могут быть такие круглые, которые идут в два ряда. Могут быть типа пластин. Могут быть типа пластин в два ряда и вот такие вот разные. Два двигателя, которые попались нам для станочка. Один имел вот такой разъем. И в нем отдельно стоящий вывод, это был общий. А второй разъем выглядел продолговатым. И в нем были контакты в виде пластин. И там было 3 подряд, пропуск, потом 2. Здесь общим проводом был первый. Вот. Что такое общий провод? Обмотки в таких двигателях двускоростных и синхронных выглядят вот так. То есть есть вывод, который соединен со всеми обмотками. И далее две обмотки, одна пусковая, одна рабочая. И на малые обороты это от 300 до 400 с чем-то может быть, в зависимости от двигателя. И остальные 2 обмотки это на большие обороты. Там будет пусковая обмотка поменьше и рабочая, наверное, побольше. А это на обороты там около 2800. Вот. Обычно на двигателях находится такая информация. То есть она либо наклейкой, либо выбита, выштампована на заводе. То есть 220-230 вольт это рабочее напряжение, 50 Гц частота. Вот. Это 3,5 ампера потребление при оборотах 2800. Вот. И 1,7 ампера при оборотах около 300. Вот. Тут типа мощность 150 Вт и 60 Вт. Еще информация, которая нам очень важна, это конденсатор, который пусковой. Вот. Здесь он был он пишется. То есть вот MF16. На данный двигатель нужен конденсатор 16 микрофарад. Как он называется, неполярный. Вот. А на другом двигателе было написано 14 микрофарад. И вроде бы как в сети было то, что где-то от 14 до 20 микрофарад. Могут быть двигатели, конечно, специфические. Вот эта информация. Она должна, зачастую находится на двигателе. Так, далее. Вот. И чтобы разобраться, где какая обмотка, необходимо взять тестер и промерить и записать все обмотки. Допустим, их 5. Если их 7, то там стоит таходатчик. Вот. Но он обычно его провода уходят назад двигателя, и они между другими обмотками ничем не звонятся. Это просто таходатчик. Вот. Его визуально можно определить, что 2 отдельно стоящих провода уходят назад двигателя и там подсоединяется к к самому таходатчику. Вот. Промеряем все обмотки со всеми. Естественно, обмотки будут звониться все со всеми. И после того, как мы промерили их всех, находим обмотку с самым меньшим сопротивлением. Здесь так получилось, что это 1,5. И она имеет значение 14 Ом.
это будет пусковая обмотка. Это будет пусковая обмотка на больших оборотах. Вот. Далее находим значение тут, допустим, значение с единицей или с пятеркой. Те, которые будут одинаковые. Это в нашем случае 1,2, 1,3. Они более-менее... то есть отличаются там на 1 Ом, может и на пол-Ом отличаться. Это получилось 62-61 Ом. Такая специфика в этих двигателях, что пусковая обмотка и рабочая на малых оборотах, они фактически одинаковые. Вот. И теперь получается, что мы нашли общую обмотку, допустим, нашли две одинаковых и малую пусковую нашли, допустим, да. Естественно, остается один провод, это будет второй провод пусковой обмотки на большие обороты. Так же самое, допустим, в этом разъеме. Нашли мы здесь общий провод, если знаем, если не знаем, если тестером его взяли. Вот. Могут быть и обмотки на большие обороты, могут стоять как здесь, так и здесь. Это в зависимости, как производитель решил. Вот. И получается так, что при помощи тестера можно определить, где какая обмотка, какие обмотки являются на пусковой и рабочий на малые обороты и пусковой и рабочий на большие обороты. Вот, при помощи тестера. Далее, когда мы определились с обмотками, где какая и какие нам обороты нужны, малые или большие, разберемся, как подключить конденсатор. От подключения конденсатора к пусковой обмотке зависит вращение двигателя по часовой, допустим, напротив часовой стрелки. Рассмотрим подключение, да. Получается, общий провод сразу вешаем на вилку питания, то есть идет. Потом берем одну из обмоток и ее тоже к вилке питания, потом к ней прицепляем конденсатор, один край, и другой край конденсатора на вторую обмотку. Это, допустим, будет движение по часовой стрелке. Чтобы поменять вращение в обратную сторону, необходимо перекинуть. Общий провод остается общим, да, а теперь мы в другую обмотку пускаем прямо на вилку питания, да, вот. К ней уже подсоединяем конденсатор, тоже, который будет идти на вилку питания, а второй край конденсатора на другую обмотку. И тогда наш двигатель будет вращаться в обратную сторону. Это работает как с малооборотистыми обмотками, так и с обмотками, которые работают на больших оборотах. Вот, в принципе. Да, если нет конденсатора, проверить работоспособность двигателя можно, подключив вилку питания к общему проводу и к одной из обмоток. При этом, перед тем, как вставить вилку в розетку, надо просто вал раскрутить от руки, либо, вставив вилку в розетку, запустить вал от руки. И двигатель запустится и будет крутиться. Но это делать надо осторожно, потому что есть всегда риск получения травмы, от удара сетевым напряжением или током. Вот. Так что будьте осторожны, если будете пробовать такой вариант без конденсатора. Вот. И при этом варианте можно тоже определиться с направлением вращения. То есть, если вы подсоединились, допустим, к этой обмотке без конденсатора и к общему проводу, запустили, вы будете видеть, в какую сторону на этой обмотке будет
крутиться двигатель. Если вас устраивает, то будете подсоединять конденсатор туда, к этой обмотке. Да, ну, естественно, не забывайте о технике безопасности. Все работы по подключению, по монтажу проводите на обесточенном, ну, двигателе и на обесточенной сети питания. Вот. Ну все, всем пока.